Доброго времени суток! С вами опять Владимир, и сегодня мы поговорим о подаче углекислого газа в аквариуме. Но вначале, для того чтобы поддержать мой канал, я прошу вас подписаться на него, поставить лайк и написать комментарий. Пишите в комментариях свои вопросы. Какую тему вы хотели, чтобы я рассказал в следующем видео? Итак, СО2 – это углекислый газ, диоксид углерода, необходимый для осуществления фотосинтеза растений. Углекислый газ с помощью энергии света преобразуется в органические вещества, необходимые для ускорения процесса роста и нормализации растений. Не забывайте, что углекислый газ полезен для растений, но вреден для рыб, креветок, улиток и других живых организмов. Необходимо соблюсти баланс между потребностями одних и других. Эта таблица наглядно показывает, как определить количество углекислого газа в аквариумной воде по параметрам кислотности и карбонатной жесткости. Подписывайтесь на канал. Я регулярно замерял эти параметры с помощью тестов. Подробно об этих параметрах и тестах я говорил в своих прошлых видео. Сейчас я пользуюсь дроп-чекером. Вот он. Подробнее о нем я расскажу в следующем видео. Существует несколько вариантов подачи СО2 в аквариум. Варианты с жидким СО2 или в виде таблеток, растворяемых в воде, рассматривать не будем в силу их дороговизны и невысокой эффективности. Подача СО2 системой на основе брожения. Такая система представляет из себя любую емкость типа бутылки, в которую заправляется сахар и дрожжи, шланг, протянутый из емкости в аквариум, и диффузор. В процессе ферментации дрожжи потребляют сахар, выделяя чистый углекислый газ, который растворяется в воде. Одним из минусов подобного способа подачи СО2 является нестабильная реакция. То подается много СО2, то мало. Из плюсов низкая стоимость системы. Бродилку можно сделать самому из подручных средств или купить готовую систему. Она подходит для небольших аквариумов. Есть и системы подачи СО2, основанные на соединении кислоты и щелочи. Из бытовых кислот это уксус или лимонная кислота, а щелочь это сода или мраморная крошка. На этих системах останавливаться не буду. Они очень нестабильные и часто взрывают. Есть диффузные системы с одноразовыми баллончиками с сжатым углекислым газом. Однократным нажатием на баллончик колокол-диффузор наполняется углекислым газом. Далее он методом диффузии растворяется в воде. Система, на мой взгляд, подходит только для маленьких аквариумов, дорогая и неудобная. Наконец, мы перешли к баллонной системе СО2. Она может быть импортная с одноразовыми и многоразовыми баллонами. Но я выбрал отечественную. Она дешевле. Баллон 4 литра. Его хватает на 200-литровый аквариум почти на год. Заправлять его можно на любой пожарной станции. Заправка обойдется порядка 500 рублей. К этой системе обязательно нужно купить таймер. Вот основные элементы системы. Это баллон. Это таймер. Это редуктор. Это два манометра. Это электромагнитный клапан. Он нужен для того, чтобы выключать углекислый газ от таймера. Это клапан грубой регулировки. Это клапан тонкой регулировки. Это тот же редуктор, только понаглядней картинка. Он состоит из редуктора, счетчика пузырьков, электромагнитного клапана, двух манометров. Это грубая регулировка. Это тонкая регулировка.
Для подачи углекислого газа понадобится распылитель. Обычно не подойдет, он слишком крупный, нужен для СО2. И счетчик пузырьков. Если у вас внешний фильтр, то рекомендую приобрести распылитель со счетчиком пузырьков, который устанавливается на шланг подачи воды в аквариум. Это гораздо удобнее. Так он выглядит. Подачу углекислого газа на свой 200-литровый аквариум я установил 60-80 пузырьков в минуту. Ее нужно подбирать, исходя из потребностей ваших растений и расчетной таблицы, которую я показал ранее. На этом я прощаюсь. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. У меня еще много тем, которые я изложу в следующих видео.